Добрый вечер, юбилейный! Сегодня мы решили устроить такой дружеский прощальный вечер возле костра. Решили пожарить сосиски, хлебушек, попеть с вами песен. Будем петь? А плакать будем? Нет? Сомневаюсь в этом очень. Ребят, прежде чем мы зажжем наш финальный костер, я бы хотела запустить такую штуку. Я не забуду никогда. Я не забуду никогда своих юных вожатых из Ивано-Франковска, соведущих, помощников. Большой им привет, они дойдут обязательно. И я не забуду никогда 4-ю палату 8-го отряда, который укладываю постоянно спать. Очень много моментов, которых я не забуду никогда. Я не забуду этот лагерь, потому что он самый лучший лагерь, где я была. Я не забуду никогда отряд вожатых и Настю. Я не забуду Юру, не забуду вкусную пирожку в столовой. Никогда в жизни не забуду своих самых лучших вожатых на этой смене. Никогда не забуду зовтевод. Я никогда не забуду, конечно же, это огромный опыт, это раз. Во-вторых, я не забуду никогда это своего напарника Николая Сергеевича и его танцы под стиль собачки. И, конечно же, никогда не забуду самый лучший в мире отряд. Это первый отряд. Я его никогда не забуду, ребята. Мое сердце с вами навсегда. Все. Я никогда не забуду своих друзей. Я в этом лагере первый раз, и я никогда не забуду вожатых этих людей, с которыми я познакомилась. Я просто очень счастлива, очень рада, что я этим летом попала в этот лагерь, и я никогда не забуду дни, проведенные здесь. Я никогда не забуду своих друзей, когда всегда с ними было весело. Я никогда не забуду вожатых наших и всех тех, кто приходил в нашу комнату. Я никогда не забуду Кирилла и свою 5-ю комнату. Я ніколи не забуду 8-му комнату, який бордель там происходит. Я не забуду никогда, как у нас, как подушку разорвали. Это было самое веселое. Я никогда не забуду людей, которые приходили к нам в комнату со своим стаканчиком и говорили: я знаю, что у вас там под кроватью есть 50 литров воды. Забуду своих любимых вожатых. Я никогда не забуду 8-ю комнату. Я никогда не забуду этот лагерь. Я никогда не забуду Артема Анатольевича. Я никогда не забуду свой любимый 8-й отряд и любимых вожатых. Я никогда не забуду Луизу Александровну, Артема Анатольевича, особенно ваши прикольчики. Также я не забуду ночную бабочку Марину, Петровичей и многого другого. Очень много классных моментов, которые остались в этом лагере. Я никогда не забуду второй блинчик в столовой. Мне, например, из окна упадала туалетная бумага. Я никогда не забуду 4-ю и 5-ю комнату, но хочу забыть хомяка. Я никогда не забуду своего друга Медведя и этот лагерь. Я никогда не забуду свой отряд, своих любимых вожатых. Лиза Александровна, ее так сейчас на данный момент не хватает. Любимого нашего Артема Анатольевича, Татьяна Евгеньевна, своих любимых девчат, своих любимых мальчиков школьных. Это просто незабываемое ощущение и впечатление. Никогда не забуду этот лагерь, приеду еще раз. Я никогда не забуду любимых вожатых. Я никогда не забуду сладкую парочку Олега Олеговну и Артема Анатольевича. Я ніколи не забуду своїх друзів, які для мене стали як сім'я. Ніколи не забуду Марину. Я ніколи не забуду Марину
Марину Анатоліївну, своїх вожатих, Євгенію Олександрівну, ще свій загін, наших хлопців, Діму особисто. Ну і ніколи не забуду це вам. Я ніколи не забуду Марину Анатоліївну, Євгенію Олександрівну, цілий 7-й загін і море, і цей прекрасний табір ювілейний. Я ніколи не забуду свій ювілей. Я дуже мало часу з вами провела, але я дуже вдячна тим людям, з якими я познайомилася. Что ты не мой лопушок, а я не твой Андрейка, что у любви у нас жизнь села батарейка. Ой, я ее, батарейка, ой, я ее, батарейка. Я тосковал по тебе, ты расставания, ты возвращалась ко мне сквозь сны и расстояния. Ой, я ее, батарейка, ой, я ее, батарейка. И вроде все как всегда, все те же чашки, ложки, все та же в кране вода, все тот же стол без ножки, и все о том же с утра щебечет канарейка, лишь у любви у нас жизнь села батарейка. Ой, я ее, батарейка. Давайте поможем нашему костру разгореться сильнее. Будем кричать «Гори, гори, ясно», чтобы не погасло. Давайте. Гори, ясно, чтобы не погасло. Гори, гори, ясно. Громче. Чтобы наш салют слышал. Чтобы не погасло. Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Горает наш костер, пришло время завершить смену, закрыть костер. Давайте с вами прокричим юбилейный. Юбилейный! Дети, у меня уже нет ни слез, ни сердце мое не выдерживает. Каждый день прощаться. Лучше давайте будем встречаться. Вот завтра уедет Рожнятев, уедет Ивано-Франковская область. Ну а послезавтра Никольская и Мангуш. И все остаточки: Мелитополь, Запорожье, Донецк, Луганск. Да, ну все, значит... Но я очень надеюсь, ребята, я очень надеюсь, что вы обязательно вернетесь.